зовут меня Марина, я из Луганской области. Есть у нас такой красивый, у нас в Востоке поселок Нарубсков. Как, по, как началось мое утро 24 февраля, это, наверное, как и у всех, это с телефонного звонка родственников, которые были в Харькове и сообщили, что идет обстрел города. Сказать, что мы испугались, конечно, это ничего не сказать, но... Я думаю, в такой ситуации многие оказались семьи на тот момент, потому что много у кого были студенты там дня. Конечно, был собранный чемоданчик. Мы, наш поселок разположен в приграничной зоне. Мы живем близко к границе, мы знали эти немножко события, как бы вещи были собраны, но понимать, куда ехать, ты не понимаешь, потому что небезопасно нигде. У меня первых, кто позвонил мне, позвонил мой папа и сказал, Марина, никуда не вздумайте ехать, нигде не безопасно, оставайтесь пока на месте. Ну, в принципе, он был прав, потому что какое-то время у нас было довольно-таки безопасно, потому что мы пошли на работу в этот же день, мы вышли все, я, я работаю в энергетической компании, в центре обслуживания клиентов, которые сопутствующие услуги. У меня есть коллеги в, практически в каждом населенном пункте, где ну, в Луганской области. И мы как бы созваниваемся, работаем. И я при общении с ними я начала понимать, что у нас многие города сейчас находятся... То есть, ну, то есть, соседний район Беловодск и соседний район Сватова, там идут уже техника, идут даже бои, то есть люди, которые мои коллеги, не находятся в подвальных помещениях, и ты понимаешь, что в соседние районы идут уже боевые действия. У нас этого, слава богу, не было, у нас как-то, но, но приходит понимание того, что мы находимся в глубокой оккупации. То есть мы... у нас не было боевых действий изначально, но с первого дня мы понимали, что мы отрезаны эту от страну. То есть до вас зашли фактически одразу. Зашли на одразу, якое как сейчас, какое-то время мы у нас еще висели с недели у нас еще висели флаги украинские. У нас, я так понимаю, руководство, конечно, у администрация уехала именно поселковая, но она работала удаленно, но Флаги пришли ночью, поменялись флаги за одну ночь, то есть какое-то время никто не заезжал, не было ни техники, ничего, но мы знали, что боевые действия идут уже в ближайшем Старобельске, то есть мы понимали, что мы отрезаны от Украины боевым действием по всей линии, то есть выезд... выехать можно, но это очень небезопасно, какое-то время, да, было... Знаете, как сразу начались очереди, начались очереди за, за бензином, начались очереди за... В магазинах смелись полок, все. То есть люди понимали, что мы будем какое-то время даже в какой-то блокаде, потому что доступа не будет... Потом, потом понимали, что надо ли это все. То есть, может быть, надо как-то выезжать, но выезда безопасного не было. Ну... Но... Потом постепенно начала добавляться техника, знаете, начали уже, когда через наш поселок начала идти большая техника, мы уже понимали, что идет она, конечно, не на парад, а идет она где-то воевать, поэтому беспокойство и чувство страха немножко добавлялось. Хотя, ну вы знаете, многие люди. Ну, многие даже родственники мне говорили, что здесь безопасно, можно пересидеть, как-то, да, вот смотри, у нас мы, боевые действия там, можно не выезжать, можно пока месяц остаться здесь. Есть какие-то запасы, есть какая-то возможность, да, побыть здесь. Ну, ты выезжаешь в поселок, и ты понимаешь, что это не тот поселок. То есть люди, которых ты привык видеть, их нету. То есть многие уехали, появились новые люди, какие-то переселенцы, которых ты не знаешь. Сколько часов вы пробували в таких ситуациях? Месяца два. Да, то есть вы март-апрель полностью были Вы знаете, мы надеялись. Мы, знаете, каждый день это было такое. Вот, ну вот сейчас, сейчас договорятся, вот сейчас отобьют, вот сейчас пойдут обратно. Вы знаете, мы даже подвалы вот готовили для того, чтобы, когда будут нас обратно декупировать, о том, что мы готовы, готовы к тому даже к этой деоккупации, лишь бы то, как все вернулось, как было до 24 числа. А что стало таким пусковым механизмом, что вы зрозуміли, что треба ехать, то что ожидания не оправдываются? А, а, значит, сначала пропала связь. То есть ты должен пользоваться той связью, которая тебе нравится. Потом исчезли каналы телевидения, то есть ты можешь. Потом появился такой фактор, когда а, уже а, сообщили о том, что вы не можете общаться с Украиной, то есть вы можете, вас будут проверять на то, что вы говорите, то есть мы взять изъять телефоны. Техники добавляла все больше и больше. Знаете, был такой момент, когда вот едет техника, да, а в конце едут автобусы, наши школьные автобусы, которые у нас покупались для школьников. И, и ты понимаешь, что уже не будет такой поселок, как раньше. То есть нет, остановилось строительство дорог, остра... нет возможности пользоваться банковскими карточками. Товары в магазинах исчезли, да, их потом навезли, но это не то, к чему мы привыкли. То есть у тебя нет выбора, то есть тебе, ты должен пользоваться то, что тебе дают. Единственное, в чем у тебя есть выбор, это ты можешь либо принять это, либо просто взять и уехать. То есть выбор у тебя есть. Я вы его Выезжал мы той дорогой, которая была на тот момент безопасная, потому что через линию фронта выехать невозможно было. У меня были знакомые, которые несколько раз попадали под обстрел. Они три раза выезжали через Боровую, через Сватово, через Харьков, пытались выехать, ну, возвращали их постоянно обратно. И я сейчас слушаю их не истории, я поражаюсь, как это было. Мы, я не могла рисковать, ребенок маленький, и мы выехали мы выезжали по более безопасной, но более до, длинной дороге. Это через четыре страны мы выезжали в Россию. Это тоже, скажем так, неприят, не очень из приятных, потому что ну, как бы пересечении границы тоже мы выезжали через Россию, потом в Прибалтике останавливались у друзей. Слава богу, есть друзья, которые. Ну, как, Прибалтик, немножко побыли в Прибалтике, в Латвии, потом Литва, Польша и заехали в Украину. А когда пересекали кордон Украины России, вас не аппельтовали, куда вы едете, Знаете, э, э, на, откуда мы ездим? Ну, был единственный вопрос по машине, потому что мы же выезжали, границы у нас как бы уже не было и не было в момента выезда нашего транспортного средства. Вы знаете, люди все понимают. Вот на границе у нас был такой контролер, или как правильно его назвать, мужчина, он спросил, кто. Муж говорит, семья в машине квартира, говорит, сложили, едем. Он видел ребенка, говорит, все, ну, то есть люди настолько понимают, что вы знаете, на протяжении всей дороги нам и в Прибалтике, и в Литве, даже в России мы останавливались ближе к Прибалтике в, в одном населенном пункте, потому что дорога дальняя, нам приходилось останавливаться на ночлег. Женщина, она говорит, ну, вы знаете, они, они немного сочувствуют, даже не то, что немного, они они сочувствуют, но они молчат. Вот, вы знаете, их не, они все понимают, но они молчат. Она говорит, сколько у нас тут проехало, сколько и с попугаями, с кошками и люди едут, и... Везде, в Прибалтике тоже, люди насколько, везде как родных, вот насколько э, такое было сочувствие и э, помощь везде, на, вс... на протяжении всей дороги. Но Поэтому... мы не остались они в Прибалтике, они в Польше, в Украину. Почему? Ну, были какие-то обязательства еще как бы по работе мужа, скажем так. И, знаете, я понимаю, что Прибалтика, да, это безопасно, но это же не навсегда. То есть можно какой-то период посидеть, но, но, все равно дальше как надо устраивать свою жизнь, дальше как-то надо понимать, ребенок идет в первый класс, где-то должен пойти в первый класс. Решили попробовать. Ну, понимаете, я вот мужу всегда говорила так. Вот вернуться и что-то сделать потом, вот даже выехать в эту Европу, мы сможем потом. Давай мы попробуем еще вот так вот. Ну вот, вот попробуем, а вдруг... Знаете, у меня был такой, когда мы приехали, какое-то время здесь прожили, и мне идем по улице, ребенок мне говорит, говорит, а, мама, зачем ты меня сюда привезла? Вот у нас там нет войны, у нас же там не стреляют, не воюют. Зачем мы приехали сюда? Я не знаю, я, я не смогла ей ответить, сразу, объяснить, почему, Почему так? Я думаю, что когда она, когда она вырастет, я думаю, нее, она сама ответит на этот вопрос, почему я ее сюда привезла. Я, я, вообще для себя сделала какие-то такие вот как выводы, что-то жить, ловить момент каждый день. Знаете, как вот в группе Антитела, лови момент. Вот вот ловит Вот есть возможность, есть возможность получить что-то от этого города, того, чего нет у меня. То есть у нас маленький населенный пункт, здесь большой, здесь больше возможностей, есть больше возможностей ребенка. Какие-то мастер-классы, какие-то психологические тренинги. Мы это все, даже знаете, даже я для себя думаю, даже удосканал ты свою мову, потому что мы и знаем, но мы досканалы, досканально, то есть... Це така гарна справа, коли ти сюди, в центральну Україну, тому що люди балакають, розмовляють дуже красиво, дуже така на. Я завжди зустрічаю, коли, коли мені подобається, коли чоловік розмовляє, я його спитаю, ви з Вінниці? Був такий момент, момент, коли от волонтер, мальчик, я його спитаю, а, а, ну дуже красиво розмовляв. Я говорю, ви з Вінниці? Ні, я з Донецька. А я говорю, так добре, ви тут давно? не говорите, я тут два роки, але я не розмовляю з самого дитинства. Тобто я вчився в українській школі. Тому так, один з таких моментів, коли ми можемо вивчити, ну, не то, що вивчити, а більше усвершенствувати язик. Тому що і дитина, і отримати те, що не може отримати він там. Ну, есть, зараз у вас є зв'язок з рідними знайомими, які залишилися там? Есть такие, что выехал, а есть такие, что осталось, потому что у каждого свои есть обстоятельства. У кого-то есть родители, которых не могут, у кого-то есть какой-то... Ну, у каждого своя ситуация, и много осталось людей, которые не то чтобы принимают, они некоторые ждут более лучшей дороги, которая можно по Украине будет выехать. Потому что э, выехать 4000 километров, не у каждого есть такая финансовая возможность. Э, многие, э, я думаю, просто... Некоторые даже говорят, вот мне знакомые говорит, это все, конечно, хорошо, что вы уехали, но я буду Украину ждать здесь. Ну, я знаю, что он патриот, и э, как бы, может, может, и правильно, что люди там остаются. Ну, большая часть, да, у меня осталась там вся практически родня. У меня осталось я надеюсь, на была на не. Ой, надеюсь. Мы, мы все надеемся, что мы когда-то туда вернемся. И единственное, что я понимаю, что это будет не быстро. И иногда немножко страшно, ты понимаешь, потому что освобождение идет большей частью, это всегда разрушения какие-то идут. То есть будет ли она освобождена и будет ли она останется, или а она вообще территория пригодно для жизни это конечно страшно ну Но... я по крайней мере я думаю что это все когда нибудь закончится и какие-то будут э, приняты меры к тому чтобы была хотя бы какая-то физическая возможность туда поехать видеть родных близких конечно